Наш прекрасный каминчик. Кстати, сразу он разгорается, и сразу тяга есть. Да? Да? Да. Вы уже проверяли? Нет, вот я вижу, что она уже есть. Вот дым идет сразу туда, куда надо. А вы знаете, я вам сейчас покажу, как проверяется камин. Сейчас я покажу. Сейчас разгорится. По-настоящему он проверяется чуть-чуть по-другому. И еще вот так вот тоже разжигают камин, да, и вначале все горит хорошо. А потом через, допустим, какое-то время люди остеклили помещение, и собрались гости, торжественно зажигают камин, все. И где-то через час начинает дым валить. Через час начинает валить дым. Человек в панике, ему неловко, ну хотелось, друзья собрались, все. В чем дело? А оказывается, вот это вот не кислород выгорает в помещении, и все. И именно в этот момент начинают включаться вот эти вот у нас, вот они, технологические, вот они. Это подача кислорода идет. И он прям начинает прям произвольно сам сосать с улицы. И даже если вы листочек поставите бумаги туда, он будет прямо вот так вот отбрасывать его. Это значит, что он должен быть открыт. Открыт в моменты, да. Ну, когда работаете. Потому что когда будет, допустим... Открыт, когда он вытащит. Да. Вот. Это из-за того, что боковой вес. Нет, так вот, это нормальная работа, все, да. Да, это хорошо. Я вас поздравляю, Александр. Вы создали уникальный камин, который теперь не подлежит повторению. Он не повторим. Скажите, Александр, как вам вообще понравилось, ребята? Нормально все? Очень хорошо, мне все понравилось. И то, что соглашались с моими предложениями. И этот камин и похож на вашу работу, и на то, что я у вас в голове сочинил. Так что спасибо большое. Горит хорошо. Мы сейчас покажем пламя, да. И да, опять нас покажем, да. И, в общем-то, всем заинтересованным в установке таких вот подобных сооружений, огневых очагов, я рекомендую этого специалиста Валентина Печника и его подручного Младшего научного сотрудника Александра. который нас снимает с Валентина. Так что Всем добра. всем привет, да. Это натурально, это экологично. И можно сжигать древесные отходы.